Вообще храп — это нарушение проведения воздуха через верхние дыхательные пути. Смысл в том, что воздух цепляется за какие-то как бы области в гортани или в носовой полости. Возникает турбулентное движение воздуха и, соответственно, неприятный звук для окружающих и для себя. Причины храпа. Храп может быть осложненным и неосложненным. Осложненный тот, который наносит вред здоровью человека, а неосложненный, который, соответственно, не наносит. Храп может быть связан с патологией носовой полости, да, искривленная носовая перегородка, большие или маленькие носовые ходы. Сейчас очень много храпа, связанные если с носом считать, то с использованием сосудосуживающих капель. Да, пациенты садятся на капли буквально, и пока они не покапают, да, соответственно, храп не проходит. Смыкаются слизистая, да, отекает, соответственно, возникает сужение носового хода, возникает храп. Вторая причина в ротовой полости — это в основном провисание мягкого неба или дребезжание или удлинение язычка. Да? Точно так же выдыхается воздух или выдыхается, дребезжится или мягкое небо, провисает или язычок, и точно так же происходит. Следующий вариант — это осложненный храп, это западение корня языка, дребезжание или флотация корня языка. Корень языка может западать, перекрывает просвет верхних дыхательных путей, за счет чего у человека возникает остановка дыхания. Называется синдром обструктивного апноэ сна. Могут возникать центральные остановки дыхания. То есть ответ пошел к диафрагме, диафрагма не реагирует. Соответственно, возникает ее временная остановка. За счет того, что останавливается диафрагма, она работает сочетанно с сердцем. Сердце изменяет свою электрическую ось, возникает пауза в работе сердца. Здесь уже риск острой коронарной смерти во сне. То есть достаточно много пациентов с синдромом апноэ, надо слушать своих соседей по кровати, потому что если вот это происходит всхрапыванием и остановки дыхания, это большой риск человеку получить либо ишемическое состояние, либо в принципе задохнуться, да, или получить острую сердечно-сосудистую недостаточность. Много пациентов, у которых по 600, по 800, по 1000 остановок за ночь. То есть это пациенты уже, которые перенесли инсульт или он им грозит, да, или инфаркт. Это пациенты с синдромом Пиквика, да, это маленький, толстенький, с короткой шеей. Вот. Это уже предрасположенность к этому состоянию. То есть укорачивается размер верхних дыхательных путей. Шея за счет отложения жира в области подбородка тянет подъязычную кость, тянет за счет этого корень языка. И если храп, который обычный, неосложненный, мешает только окружающим, то храп, который вот такой осложненный и опасный, который ассоциирован с синдромом апноэ сна, это опасное заболевание, которое во всем мире считается огромным риском сосудистых катастроф. И даже эти вот пациенты с апноэ, то есть они за границей, кроме того, что получают бесплатное лечение, потому что это заболевание, приравненное к высокоинвалидизирующим. И если они не лечатся, то им запрещено водить транспортное средство, фуру, управлять самолетом, автобусом там, и так далее. Работа у воды, у огня, у движущихся механизмов. То есть, как у нас пациент с эпилепсией, да, точно так же приравнен к пациенту с апноэ. Да, но это заболевание коррегируется, либо лечится. Если у вас нет соседа по кровати, то есть два варианта. Да. Программы на смартфон, которые показывают храп, да, можно просто записать себя на диктофон в течение ночи, быстренько прослушать, да, в ускоренном режиме. Золотым стандартом во всем мире считается обследование, которое показывает истинную проблему, от чего пациент храпит, осложненный храп, неосложненный храп. И, соответственно, одну ночь, проведя такое обследование, которое называется полисомнография, мы определяемся полностью с причиной храпа и определяемся с проблемой, которая может быть с этим ассоциирована. То есть мы одновременно в течение ночи исследуем и работу мозга, и работу сердца, и насыщение крови кислородом, как работает брюшная, грудная клетка. И заодно мы пишем сон, да, гипнограмму. То есть мы полностью видим, как человек спит, из-за чего он просыпается, из-за чего он задыхается, что происходит с его мозгом в этот момент, что происходит с его сердцем в этот момент. Одна ночь, установленный диагноз, подобранное лечение. То есть сейчас оно есть, и практически в каждом областном центре есть лаборатория сна. Есть специальность оториноларинголог,
лор, да, есть сомнолог в конце концов, да, то есть тот, который скажет, почему это происходит и скажет это точно, да, с помощью различных методов обследования. Можно менять положение подушки, пробовать, да, можно менять положение тела во время сна, то есть, например, храпит на спине, не храпит на боку, да, то есть можно там с помощью различных предметов, то есть берется маечка, на маечку на спину подшивается кармашек, туда теннисный мячик, 2 недели спится в этом приспособлении, человеку неудобно спать, когда мячик между лопаток, он не спит на спине, не спит на спине, не храпит, да, то есть в принципе нормально, убрали рефлекс. Если это проблема неба, оно просто не начинает давить на язык, а начинает болтаться вправо или влево, в принципе, да, избавляясь от храпа. И таким образом расширяется просвет верхних дыхательных путей гортани. Присутствует различия, да, мужчины храпят больше, чем женщины, если 1 к 1,5, да, если можно так посмотреть. Связано это с тем, что у мужчин чаще есть осложненный храп, вот этот синдром апноэ сна, но у мужчин возникает за счет накопления жира, когда возникает гипоксия, да, снижение насыщения крови кислородом, уже у мужчин возникает гиперпродукция женских половых гормонов, эстрогенов. То есть у мужчины увеличивается продукция эстрогенов, начинает полнеть еще больше за счет гормонального фона. Возникают за счет этого различные проблемы в виде эректильных нарушений, да, снижение потенции за счет гиперпродукции эстрогенов, сахарный диабет и артериальной гипертензии. То есть для мужчины это больше как снежный ком, да, то есть чем больше он храпит, тем хуже ему становится, тем больше он накапливает в себе уже проблемы. Если это осложненные, да, вот если мы возвращаемся к осложненному храпу, ну, связанный с апноэ сна. Если храп не осложненный, то в принципе анатомические особенности дефектов гортани есть что у мужчин, что у женщин в равной степени. Ну, есть такое составляющее, как полоскание мятным раствором полости рта перед сном. Это может действительно, это не миф, да, потому что это может на короткое время дать соседу по кровати время уснуть. Вот, потому что не происходит резкого опущения мягкого неба, да, соответственно, за счет поддержки мятным раствором. И в принципе нормально, да, то есть я даже рекомендую как какой-то ритуал, то есть тот же самую конфетку, да, мятную, или там сильно мятной зубной пастой, или вот эти мятные растворы для полоскания полости рта пользоваться. То есть в принципе нормально, ненадолго, но помогает, да. Ношение кап, да, это в принципе не миф, да, мы за счет того, что стоматолог подбирает капу, да, то есть эта капа должна быть подобрана специалистом, не куплена там самая дешевая на Алиэкспрессе, да, потому что это изменение биомеханики полости рта, и она подбирается, она выдвигает нижнюю челюсть, соответственно, меняет расположение подъязычной кости, и мы изменяем поток ороназальный, и за счет этого храп действительно уходит. Но это не избавление, это временная коррекция. Если капы подобраны неправильно, то за счет этого могут возникать различные нарушения, дисфункции нижнечелюстного сустава, то есть боли в суставах, боли в зубах, боли в лице, в затылке, головные боли. То есть, в принципе, если это по показаниям при таком заболевании, как бруксизм, да, скрежет зубами по ночам, то есть, в принципе, пользоваться можно. Если это просто так наобум, то это, ну, в принципе, достаточно дорого, потому что хорошая капа стоит порядка $200-300, да, и она должна быть подобрана грамотно. Распаривание ног, я считаю, что это миф, потому что это просто отвлечение на время вегетативной нервной системы, но оно быстро очень проходит, то есть это тоже моментально, поэтому нет, это не работает. То есть можно лучше там пить горячее молоко перед сном. Иногда помогает, а иногда еще больше ухудшает. А вот прием алкоголя, все знают, да, перед сном, это 100% ухудшение состояния, потому что он является естественным релаксантом, то есть расслабляет. И он расслабляет не просто общую мускулатуру, а расслабляет еще и структуры в ротовой полости. Поэтому выпил, храпишь больше, да, все знают про это. А вот при том же самом осложненном храпе, как апноэ сна, да,
То есть он может, человек принимает алкоголь, корень языка западает еще больше, и человек на утро получает инсульт. Пластырь, да, я считаю все-таки мифом, потому что невозможно за счет пластыря, приклеенного на нос, изменить положение носовой перегородки, либо сильно расширить ход носовых ходов, да, ну то есть саму структуру. Поэтому, в принципе, нет, это не работает. В принципе, смысл: можно перераздражать вегетативную нервную систему, клея пластырь на грудную клетку, да, перцовый там или с раздражающим каким-то компонентом. Но никоим образом это на храп влиять не будет, просто слегка будет отвлекать нервную систему при засыпании. За счет этого люди успокаиваются. Есть храп, который провоцируется психоэмоциональной нагрузкой, да, то есть если перенервничал — храпишь, если не перенервничал — нет. То есть это действительно работает, и поэтому нужно все-таки стараться ложиться спать в более спокойном состоянии, не перевозбужденном, и думать о чем-то приятном. Есть полная доказанная ассоциация храпа с бессонницей, да, или с нарушением сна. Такое происходит точно так же при синдроме апноэ сна, то есть человек спит, засыпает, потом, когда происходит остановка дыхания во сне, да, при синдроме апноэ сна, его выбрасывает в поверхностную фазу сна, потом опять он засыпает, потом опять. И так всю ночь происходит огромное количество микропробуждений, вплоть до пробуждения. Иногда бывает состояние, когда пациент просыпается ночью от чувства нехватки воздуха, тревоги там, и так далее. Да, это тот же самый эквивалент апноэ. Поэтому, то есть, на это тоже надо обращать внимание. Ну и, соответственно, храп мешает не только себе уснуть, да, но и соседу по постели так 100%. Да? Кто раньше уснул, тому повезло. Да? В принципе, можно пользоваться народными средствами, да? То есть та же самая успокаивающие различные препараты типа ромашки, да, какого-то успокаивающего сбора, чая и так далее. То есть это может тоже слегка улучшить состояние, если это связано с психоэмоциональной нагрузкой. Сильно расслабляющие препараты, точно так же как алкоголь, наоборот, противопоказаны, потому что они еще больше усугубляют это состояние. Можно пользоваться магнием, да, тем же самым, который тоже будет убирать перевозбуждение нервной системы, или препаратами мелатонина, которые углубляют сон и делают его более качественным. Но это больше для пациентов старше 65 лет. Но, в принципе, кардинально на храп это не влияет, потому что храп в основном это анатомия, да, то есть это неправильная структура. Ее надо либо менять, да, если это не осложненное, то есть это оперативное лечение на носовой перегородке, мягком небе, язычке и так далее, делают практически без проблем. Либо, если это синдром апноэ сна, то есть остановки дыхания во сне, это надо обязательно лечить. Вот. И оперативный метод лечения при этом категорически противопоказан, потому что они, наоборот, могут усугубить. То есть раньше как было? Пришел к лору, язычок, отрезал. Нет, все равно храпишь. Давайте исправим носовую перегородку. Да? Исправили, нет, все равно, больше храпишь. Извини, не повезло. Да, то есть сейчас все, есть век доказательной медицины. И вот с помощью вот этой полисомнографии мы ставим диагноз. И есть еще такой классный метод, называется слип-эндоскопия. То есть когда пациент вводится в медикаментозный наркоз, он засыпает, ему, грубо говоря, засовывают камеру в рот и в нос и смотрят, что ж там болтается реально, да, когда он спит, а не когда просто его смотрят, потому что структура меняется во время сна. И, соответственно, тогда отрежут то, что надо, или подошьют. Вот. Поэтому, в принципе, это все работает. Не забывать действительно про остановки, потому что это важно. Это лечится методом СИПАП-терапии. Специальная маска, в которой спит пациент, которая с помощью, как компрессор с компьютером, с помощью датчиков давления чувствует, что происходит в легких, в ротовой полости и в корне языка, подает воздух и отодвигает язык. Соответственно, человек не задыхается, не храпит, не мешает, начинает худеть, снижаются риски сосудистых катастроф, соответственно, потому что у него нет остановок, в принципе, он не мешает никому, но и начинает постепенно выздоравливать, да, убирая первопричину проблемы. То есть потом уходят артериальные гипертензии, диабеты и так далее. То есть даже вплоть до того, что у меня достаточно большое количество пациентов, скорее жен пациентов, которые очень благодарны, потому что вернулась эрекция там, спустя 5 лет после ее отсутствия.
Да, ну, то есть за счет того, что все восстановилось, он похудел, гормоны ушли, и, соответственно, долго-долго ходили к урологу, а в итоге все оказалось абсолютно по-другому. Или вот те же самые частые вставания в туалет по ночам. То есть люди встают в туалет, потом начинают обследоваться, почему они ходят в туалет ночью. Вроде все хорошо, по почкам нормально, по предстательной нормально, а они все равно встают и ходят в туалет. В итоге оказывается, что апноэ будет, они встают, а что делать? Надо сходить, наверное, в туалет. Идут в туалет, ушли остановки, ушло просыпание, начинают спать нормально, перестают. То есть это очень интересное направление, работающее, и сейчас это прям топ по лечению пациентов во всем мире.